Друзі, тарифи зростають, борги за комуналку накопичуються. саме час економити і встановлювати спеціальні лічильники. Щоправда, наші глядачі кажуть і пишуть набагато про те, що це дуже важко. Є якісь величезні складнощі. Так чи правда це? Якщо це складнощі є, то як з ними боротися? Запитаємо все у Євгена Бушми, комерційного директора Києва Фенерго. Доброго ранку, пане доброго доброго вітаємо утро. вас. Тема складна. Давайте разом пояснювати, тому що глядацьких запитань у нас ціла купа. Слушайте, для начала ми насамкінеліся разом, поняли, що без Вас никак. Многозонные счетчики электроэнергии в квартире. Что это такое? Большинство квартир и большинство частных домов оборудованы, как правило, однозонным учетом. То есть тариф, который э, применяется, он одинаковый и днем, и ночью. Многозонный учет – это некая новая такая. Вещь, которая помогает нашим клиентам экономить на использовании электроэнергии да. при ее оплате. Многозонный счетчик всегда выгоден. В многозонном учете на сегодняшний день есть двухзонный учет и трехзонный учет. В каждом из видов этого учета есть свои особенности. Например, если говорить о трехзонном учете, он выгоден для тех, кто большую часть электроэнергии потребляет именно в ночное, ночное время. То есть с 10 часов вечера и до... 8 часов утра. Там да. скидка будет порядка 60% от стандартного тарифа. Угу. А вот. Но при этом есть особенность в трехзонном учете такая, что есть пиковые периоды, это 8 утра, 11 часов дня и с 8 вечера до 10 часов вечера, когда идет увеличенный тариф угу. в полтора раза. То есть 150% от стандартного тарифа. Такой применяется коэффициент. В дневное же время применяется обычный тариф. А, вот. а двухзонный учет, он выгоден всегда и для всех. Почему? Потому что с 7 утра до 11 часов вечера применяется ну, стандартный тариф угу. вот а в ночное время с 11 вечера до 7 часов утра применяется скидка 50 от стандартного тарифа ух ты а вот. то есть, получается по большому счету если там человек сова если человек сова и не смотрит нашу программу то ему выгодно установить и это тоже но не всегда почему у каждого в квартире есть посудомоечная машина, у многих людей есть стиральная машина. Многие используют, например, там электроподогрев полов или так, конвектора и... и прочие вещи. Вот. В ночное время можно программировать и устанавливать работу этого оборудования, то, которое потребляет много электроэнергии, и таким образом, собственно говоря, экономить на потреблении или на том, какая сумма к оплате будет в счете потом mm -hmm. выставлена. А вы можете пояснить, как взагалее покроково выглядит процесс установления этих лечильников? Процесс достаточно на самом деле простой. Клиент, например, Киев Энерго нашей компании при желании приобрести многозонный учет всего лишь дважды может сконтактировать с нашей компанией. Первый раз обратиться в центр обслуживания и заказать эту услугу. Специалисты помогают выбрать тот или иной вид счетчика, который характерен для данной квартиры его. Потому что квартира может быть при однофазном включении или трехфазном включении. От этого зависит стоимость счетчика и стоимость услуги установки. Счетчик самый простой и самая минимальная стоимость 950 гривен mm -hmm. это тарифный счетчик и 320 гривен установка то Понятно. есть фактически там около 1300 гривен mm -hmm. сама услуга в комплексе обходится на сегодняшний день параметризация счетчика то есть установка его на двух или на трехзонный учет первый раз делается бесплатно а уже последующий если клиент ну, желает поменять там с двухзонного на трехзонный тогда это дополнительно оплачивается вот у нас кстати мы собирали вопросы через социальные сети анонсировали ваш приход например одна из представительница нам написала, что она установила двухзональный счетчик и что есть проблема, он не считает ночной тариф. Она пишет, что заключен договор с Киев Энергией, есть акт параметризации счетчика, включена услуга ночной тариф, но он не работает. Цитирую, после обращения в службу 1588 мне сообщили, пишет ей Ирина Едимова, что 4-5 июля а, мастер устранит эту неполадку. И она как раз пишет о том, что... Ну, ну, а ну, еще за июля, и... да. ну, в данном случае, скорее всего, можно предположить из вопроса клиентки, телезрительность вашей, о том, что счетчик действительно там или неправильно запараметризирован, или что-то произошло с самим счетчиком. Нужно mm -hmm. конкретно разбираться специалисту на месте, или перепрограммировать этот счетчик с тем, чтобы он действительно вел учет по дневному тарифу и по ночному тарифу. А, почему а, так да. долго ждать? Подождите, 4-5 липня назвали эту дату. На самом деле, на сейчас, по, скажем так, Сроком параметризации есть там, такие районы города, где заявки действительно могут выполняться чуть дольше. В некоторых районах быстрее. Но мы сейчас, кстати, над этим работаем, с тем, чтобы сократить максимально срок выполнения заявок. Потому что, учитывая постоянный рост тарифов, о котором вы говорили, спрос на эту услугу постепенно-постепенно возрастает. Все больше и больше клиентов понимают, что услуга выгодна и что, вложив определенный раз, там, один раз определенные затраты, можно дальше экономить. Например, если брать. Там, потребление среднее 300 кВт в час в месяц, вот квартира это чуть-чуть больше, чем средняя по городу Киеву. То выгода в год, вот я просчитывал, где-то ну, 500 гривен экономии точно есть. То есть, вот при даже небольшом потреблении электроэнергии mm -hmm. такой счетчик окупится ну, mm -hmm. около двух лет, а то и быстрее, потому что следующее буквально повышение тарифов, которое будет в стране, на электроэнергии, уже 1 mm -hmm. сентября еще на 25% вырастут тарифы. Среди минус... Поэтому это правильный путь для того, чтобы экономить на потребляемой электроэнергии на счетах. Пане Евгению, а вот сейчас также появились в продаже такие, ну, лечильники на горячую воду, которые выраховывают температуру воды и от того выраховывают тариф. Расскажите про него еще. Да. Если говорить о горячей воде и об оплате за горячую воду. Ну, начнем, наверное, с того, что вообще в достаточно значительное, скажем так, количество квартир города Киева, счетчика вообще нету еще. Многие киевляне до сих пор оплачивают горячую воду без счетчиков по нормативам. Вот. Ну, больше половины имеют счетчики, но это счетчики, которые просто считают, сколько кубометров горячей mm -hmm. воды зашло в квартиру. А вот то, о чем вы говорите, это так называемые тоже тарифные счетчики, которые имеют несколько блоков э, исчислений, в зависимости от того, какая температура воды поступает в квартиру. Небольшое количество клиентов пока пользуются этим счетчиком. Мы такие счетчики принимаем в учет. И, соответственно, клиенты уже рассчитываются, исходя из того, какая температура воды и какого качества вода по температуре заходила в квартиру. То есть, если она была ниже нормативной, есть законодательно установленный там размер скидки. Одна варьетища. Да, совершенно верно. Если вот температура ниже, там, например, 40 градусов, она вообще идет как А холодная. такие щечки устанавливает кто? Такие да, счетчики да. устанавливает либо специализированная организация, которая имеет на тот соответствующие лицензии и разрешения, ну, либо специалисты, которые тоже сертифицированы или специализированы под выполнение этих работ. Дальше со стороны, например, Киевэнерго, как энергопоставляющей компании, наша задача к клиенту и принять такой счетчик на учет. В счетчиках вот по электроэнергии, о которых мы начинали да, говорить, да. мы услугу в комплексе предлагаем. То есть клиенту не нужно да, ни да. искать счетчик, ни там, искать специалистов, которые установят. Как я сказал, два раза буквально обратиться в компанию, один раз дать заявку и потом уже сконтактировать второй раз с компанией, когда мы придем и установим ему счетчик, сделаем акт опломбировки. А в этом случае -то только принимаете его в эксплуатацию? А, да. А да. по горячей воде, Нет. если это тарифный счетчик, на сейчас мы его принимаем в эксплуатацию и ведем уже учет По mm -hmm. пане є ще ось одне запитання від глядача. Пише моєму знайомому, що прийшов рахунок майже на 2000 тисячі гривень. І виявилося, що розрахунок суми по договору ще був попереднього власника квартири. Коли мовляв, прийшов до вашого центру, з такою ж там проблема було майже 160 чоловік, і вони обурюються, мовляв, що це взагалі відбувається. З нього почали вимагати справку з ЖЕКа про прописаних квартирі людях і таке інше. Ну і, мовляв, писати, як взагалі клієнт оптимізувати от стосунки з конторою. і взагалі. От, від, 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 Когда человек, например, приобретает машину, он обращается для ее переоформления, правильно? Так. Точно так же человек, приобретая квартиру, наверное, со всеми поставщиками услуги должен перезаключить договора на электроэнергию, на воду, на отопление, на горячую воду. Поэтому По пер воду первый, это... первый правильный шаг, наверное, когда вы приобрели квартиру или перед покупкой квартиры, проверить, нет ли долгов за этой квартирой, за все коммунальные услуги. А второе, конечно же, переоформить договорные отношения с поставщиками услуги и начинать платить за то, что конкретно вы потребляете. Я Я там. Спасибо. Чтобы не возникало таких недоразумений. Спасибо, Евгений Бушман, коммерческий директор Киев Энерго, посвящал нас в детали вот на самом деле истории со счетчиками, друзья.